Чайники бывают двух типов, дорожными и классическими. Дорожные отличаются своим маленьким объемом, и в комплектации обязательно есть либо чашечки, бывают иногда еще мерные ложечки. Обычный чайник, как правило, стандартизируется объемом от 1,5 литров до 2,5. Бывает и на 3 литра, но у Витек таких чайников нет. Хочу напомнить о том, что дорожный чайник не подразумевает под собой, что это только в дорогу брать, в командировку, в отпуск и так далее. Часто такие чайники покупают еще и в больнице, потому что это очень удобно, 2-3 чашечки, небольшой объем как раз на одного человека. Лично я в роддоме спасалась именно дорожным чайником, потому что вода нужна была горячая все время.